Глава 2. Крест как тайна природы. В течение 1000 лет грешный человек ходил по этой планете, не замечая всесторонне проиллюстрированной предельно простой и положенной в основании всего тайны, начертанной в мире природы, крестного пути. Земледелец, трудясь на своем поле, не усваивал урока, которому учило его каждое брошенное им в землю семя. Плоды в жизни можно принести, только отдав свою жизнь и воскреснув из мертвых, как новое творение. Когда же, наконец, безгрешный юноша ступил на нашу землю и ходил по ней, он день за днем опускался на колени, чтобы в молитве просить своего Отца о силе и мудрости дать людям ответы на их вопросы. Как может быть решена проблема смерти? Как человеческий род может быть избавлен от вымирания? Как злые люди могут стать добрыми? Как Творец, Иисус написал книгу природы своими собственными руками. Теперь, как человек, он старался понять ее, извлечь из ее тайн уроки, которые указывали бы другим на единственный путь жизни – крестный путь. Позже, когда пришествие на праздник Эллины искали видеть Иисуса, он сказал им в ответ: «Пришел час прославиться Сыну Человеческому. Если пшеничное зерно, падшее в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. Любящий душу свою погубит ее, а ненавидящий душу свою в мире сем сохранит ее в жизнь вечную. И когда я вознесен буду от земли, всех привлеку к себе». Сие говорил он, давая разуметь, какою смертью он умрет. Семя, которое стремится к безопасности, лежа на полке в сосуде, превратится в ничто, потому что, лелея свое драгоценное «я», оно останется одно. Несмотря на отсутствие в нем какого-либо недостатка, только то семя победит смерть, которое в одиночестве будет погребено в мрачной земле. Только умерев, оно может принести много плода. Урок, преподанный семенем. Безгрешный юноша, старавшийся раскрыть эту тайну, обнаружил в каждом цветущем лепестке, в каждом величественном лесном дереве прообраз гефсиманской жертвы, маленькое семя, которое в полном одиночестве умерло в земле. Какой славы, совершенно несоизмеримой с приносимой жертвой, достигнет крошечная виноградная косточка, превратившись в виноградную лозу, провисшую под тяжестью сочных багряных гроздев. Сын Божий знал, что его жертва станет средством, приводящим многих сынов в славу. Его юную душу наполнило осознание предстоящего ему могущественного свершения. Он должен будет стать семенем, навсегда расстаться со своей безопасностью и всем, что представляло для него ценность, и бросить все это в землю, чтобы принять смерть. Так он открыл в мире природы фундаментальный принцип, который доселе не замечал. Опираясь на этот принцип, он шел к тому удивительному кресту, к тому таинственному средству, победившему смерть. Не имеет значения, понимал ли Иисус полностью, будучи мальчиком, что его жертвенная смерть примет форму распятия на римском кресте, выставленном на всеобщее обозрение. Важно то, что этот древний и самый позорный вид казни преступников наглядно продемонстрировал всему миру, какая жертва была принесена. Упасть в землю и умереть, как семя, было для Христа более мучительно и болезненно, чем претерпеть простую физическую смерть. Апостол Павел приводит нас к мысли, что есть большое различие между смертью крестной и обычной смертью. В полной мере вторая смерть проявляется в совершеннейшем стыде и абсолютном отчаянии. И крест Христов включает в себя в полной мере всю глубину этого наказания. Но сегодня крест значит для нас очень мало, потому что в ходе истории произошло полное изменение в системе ценностей. Некогда самая позорная и унизительная пытка, которую только мог вытерпеть человек, смерть, которую хотя и заслуживают падшие ангелы, но даже для них она будет слишком ужасной, совершилась на кресте.
который ныне является самым почитаемым символом в мире. Такое изменение в системе ценностей этого мира произошло потому, что для этого имелась более глубокая причина, а не просто потому, что так распорядилась история. Подвиги героев, мученическая смерть которых ныне превозносится людьми, не смогли обеспечить им такую признательность, какую множество разумных людей с благоговением и сочувствием испытывает ко Христу, умершему на кресте. Цель этой книги – раскрыть причину этой признательности. Крест затрагивает наши духовные нужды. Считает ли себя человек религиозным или нет, для него достаточно только одного луча славы, исходящей от креста и раскрывающей его значение, чтобы узнать, что в глубине его существа есть нечто такое, что реагирует в ответ на это сияние славы. Истина о кресте пробуждает необычные обертоны признательности, аккорды в человеческой душе, какие ничто иное не может вызвать. История движется к своей кульминации и конечной цели, когда эта истина, наконец, глубоко тронет проснувшуюся совесть каждого человека, живущего на земле. Каждый христианин знает, какие нежные узы связывают его душу с Голгофой, потому что тот, который умер там, близок к нему, как никто другой в этом мире. И никто на земле не может проявить к нам такого нежного сочувствия, какое испытывал к нам Господь Иисус, вися на кресте. Поскольку Христос умер за всех, то все люди принимают участие в Его смерти. Настоящий искатель истины знает это, а тот, кто старается уклониться от истины, все равно, несмотря на все свои попытки, не сможет избежать с ней встречи. И верующие, и неверующие, все люди в конечном счете узнают силу, сокрытую в кресте. «И когда я вознесен буду от земли, всех привлеку к себе», — говорит распятый. Мы можем сделать выбор сопротивляться этому влечению, которое мы ощущаем в наших душах, но прежде чем человек сможет испытать муки второй смерти, он обязательно должен упорно противиться Богу. «Отвергающий любовь, все ненавидящие меня любят смерть», — говорит Христос. Но если мы выбираем не сопротивляться, нас влечет ко Христу Его крест. Легионы бесов будут препятствовать нам разными жизненными обстоятельствами, но они будут бессильно противодействовать этому влечению точно так же, как нитками невозможно удержать у берега качающийся на волнах боевой корабль. Ответ Иисуса на вопрос эллинов может быть понят только как утверждение, что Христос обладает властью над сердцами всех людей, данной Ему через вознесение Его на крест. Это утверждение не означает, что все они будут спасены, но что каждый в какой-то мере почувствует влекущую силу креста. Одни покорятся ей, другие же в своем упрямстве воспротивятся. Неотразимое обаяние креста Христова. Что же именно придает кресту привлекательность, такую непреодолимую для того, кто останавливается поразмышлять над его значением? Если бы агнец, распятый на кресте, был просто религиозным фанатиком или умалишенным мистиком, одержимым жалкой идеей, что он является божеством, или если бы он был просто хорошим человеком, трагически погибшим, его смерть произвела бы на грядущие поколения не больше впечатления, чем смерть какого-нибудь мученика или убийство государственного деятеля. Утверждение распятого агнца, что он является Богом, вот чем объясняется вечная притягательность его смерти. Но как мы можем узнать, что он действительно имеет божественную сущность? Не является ли наша вера просто религиозным предрассудком? Может быть, наше желание вечной награды настолько сильно, что мы желаем принять на веру нечто невероятное, чтобы спастись от этого жестокого мира, в котором мы живем? Взглянув на Голгофский крест, человек получает более сильное доказательство божественности Христа, чем могут дать все используемые для этого тяжеловесные аргументы. Один раз распознайте божественную природу любви, открытой там, и вы совершенно отчетливо увидите, что эта жертва никто иной, как Сын Божий. Только Бог есть любовь.
Человеческий разум, движимый человеческой любовью, сам по себе никогда не смог бы придумать и исполнить такую драму, которая на виду у всех разыгралась на Голгофе. Эта самоотверженная любовь бесконечно выше нашей расчетливой, эгоцентричной человеческой любви, которая очень легко исчезает. Каждый человек в своем сердце сознает, что такая любовь должна исходить только от Бога, и что враждебные действия людей, убивших Агнца Божьего, были в сущности нашей враждой против Бога. Любовь Христа несет в себе самое свидетельство, доказывающее ее божественное происхождение. Эта любовь убедительно призывает всех людей осознать, что тот, кто умер на кресте, самыми тесными родственными узами связан с сердцем каждого человека. Он является нашим верным и неизменным другом, который всегда любил вас, даже тогда, когда вы более всего были склонны и ненавидеть себя, вашим товарищем, который оставался с вами в самые мрачные часы и верил в вас, когда вы сомневались и отрекались. Временами в жизни каждого человека случается, что он весьма смутно осознает, что самая светлая его надежда состоит в том, что некто доверял ему и верил в него, зная при этом все тайны его греховной жизни. Приятнее слышать из уст Христа слова «Я верю в Тебя, я доверяю Тебе во всем, я рискую всем ради Твоего будущего», нежели слова «Я люблю Тебя». Просто человеческий голос не мог бы дать нам такие заверения. Поскольку мы знаем, что наши грехи бесчисленны, только бесконечное прощение и доверие смогли бы так воодушевить нас. Доказательством того, что Сын Божий пришел в наш мир, в нашей плоти, является тот факт, что каждый человек слышал этот голос надежды и ободрения. Мы можем сопротивляться и заглушать этот голос, но если мы прислушаемся к нему, он побудит нас следовать за Христом. Голос, взывающий к нашим сердцам, и истина, записанная в книге природы, раскрывает небесное происхождение принципа, заложенного в кресте. Эта маленькая книга не претендует на то, чтобы выйти за пределы поисков креста. Когда мы завершим наш совместный экскурс в эту область, для нас обоих этот поиск только начнется. Огромные источники еще не открытой истины являются залогом того, что должна наступить вечная жизнь, которая будет посвящена поискам более глубокого значения той бесконечной жертвы. Наши поиски станут неотъемлемой частью познания Вселенной в течение всей вечности и будут сопровождаться радостным пением всего сонма искупленных.